Подумайте, как весна, наполненная свежестью и запахом земли, вдруг становится тенью прошлого. Татьяна сидит на веранде, ее шерстяной плед словно шепот. Забвение, а самовар тихо гудит, будто тоже хочет рассказать свою историю. Вот только она собирается, держит в руках. Не просто воспоминания, а целый мир, запечатленный в тайне. Когда я была девочкой, у меня забрали невинность. Звучит словно шепот ветра, скрывающего боль. Тончая тень за окном, она вспоминает то спокойное время, где в воздухе витал запах дождя и свежести, а сердце было наполнено мечтами. Но в ее жизни появился человек, Иван. Михайлович – шахтер, уважаемый и в то же время угрожающий. Взгляд этого мужчины и его молчание хуже любой угрозы. Там в глубинах памяти затаилась затянувшаяся драма, которая постепенно превращается в неуловимую тень внутри. Обратите внимание, каждое ее слово – вызов молчанию. Молча она рассказывает о страхе, который нарастает, о каждой ночи, когда сердце сжимало ужас, и о тех редких попытках что-то изменить. И вдруг, в тишине вдруг звучит: «Мама была на работе, а я читала». Какие мысли тогда были в ее голове? Боязливо, она чуть ли не шепчет. Я подумала, что если скажу, оно разрушит все, и все-таки решила писать, скрываться за страницами. Каждая из них – кирпичик ее освобождения. И вот тут сюжет закручивается. Я написала: «Однажды я верну себе то, что он пытался отнять». Бросается в глаза, как сильное желание. Это сила, которая родится из боли. Вспомните, если внутри у тебя есть что-то тяжелое, знай, ты не одна. Внутренняя решимость растет, контрасты между страхом и мужеством влекут за собой мощную энергию. Татьяна понимает, молчание – это не ответ, время рассказывать свою правду, и она, как воинская колонна, шаг за шагом, пряча записи, словно оружие в руках будущего. В детали добавляем атмосферу, в 15 лет она читает. Его жесты понимает, когда он зла, и строит стратегию, а потом однажды слышит: «Новый участковый, честный человек». Эти слова словно луч надежды в темном туннеле. Там ярко загорается искра, что, возможно, приближается рассвет. Там в деревне наступает весна, и воздух наполняется запахом свежести. Она идет по тропинке и вдруг слышит: «Говорят, он не пьет и взятки не берет». Эти слова как призыв к новой жизни. Для Татьяны это знак. Может быть, я не одна. Мир начинает меняться, внутри зарождается сила, которая способна сломать цепи. Сейчас, охваченная этим напряжением, Татьяна почти ощущает тепло тех слов, что произнес Андрей Васильевич. «Я вижу тебя настоящей». И шепот ветра – это тоже признание, или, может, ее собственное сердце говорит: «Это мой первый шаг к свободе». И пусть весь мир знает, держать все внутри трудно, но можно сделать иначе. Заканчивая рассказ, она поднимает голову, и ее взгляд – это не просто память, а вызов. В этот момент она как будто говорит: «Я, наконец, освободилась», а ее голос, тихий, но уверенный, приглашает вас тоже поверить в силу рассказанной правды. В финале эта история – пример того, что, даже вопреки всему, внутренний голос сможет прорваться сквозь тьму, и, может быть, именно эта история поможет кому-то найти в себе силу сказать «нет» тишине и боли. Такая вот мощная, трогательная, вдохновляющая, эта история становится не просто рассказом. Она – это имена, что шепчут в сердце, и память, что не даст забыть. Надежда есть, даже в самой темной ночи. Секреты раскрываются. Ветер по деревне шепчет о весне, но внутри Татьяны бушует шторм. Воспоминания нахлынули, словно цунами на берег. Она снова почувствовала тот ледяной взгляд, который когда-то приковывал ее к боли, сдерживал и ломал. Тот взгляд, скрывавшийся за маской уважаемого человека, как призрак, который никогда не хочет уйти. В доме в детстве было утро. Мать, словно робкий тень, проверяет каждую прядь ее волос, а Иван Михайлович тихо говорит: «Не возмущайся, девочка, смотри, как тебя ценят». Тогда она думала, это любовь или ловушка. Эти слова – невидимые нити, связывающие ее с тем кошмаром. Сегодня, на том же колодце, она ощущает ту же тяжесть. Только теперь это не просто воспоминания. Это вызов, придушенная надежда, что все может измениться. И она задается вопросом: а что, если я скажу? Что, если я разрушу эти цепи? Смелость пробуждается внутри, как вспышка в темной ночи.
Закрытые глаза, холодный шум дождя в ушах, шорох листьев – все возвращается. Воспоминания о детстве, о маме, что вечно трудится, о брате. Беззаботно играющем во дворе все смешивается с тенью Ивана Михайловича. Он и одновременно уважение и страх, как двойственный образ внутри. В этот момент внутри у нее рождается осознание. Молчание не ответ, не признание. Она вслушивается в свое сердце. Она понимает, правда должна выйти наружу. Пошел день, и она впервые пишет словами: «Я однажды вернусь и заберу то, что у меня забрали». Это ее внутренний крик, ее борьба. Она чувствует мощь. Если внутри есть что-то тяжелое, важно помнить, ты не одна. И свежие, яркие мысли загораются, как звезды в ночи. Контрасты между страхом и мужеством становятся всполохами энергии. И тут в сердце появляется идея – сказать все. Время сейчас. Время, когда каждая страница станет кирпичиком ее освобождения. Она знает, именно ее слова могут стать последним, ударом по цепям, что держали ее так долго. Память о юности, когда она читала его жесты. Понимала, когда он зла, и в голове возникал план. Кто-то говорил, что новый участковый – честный человек. Эти слова не просто слова, а маяки надежды. Свет внутри загорается ярче. Может, я не одна? Может, есть еще кто-то, кто страдает и ждет перемен? Мир вокруг меняется, внутри рождается сила, способная сломать любую прищепку страха. На душе растет решимость, приставка, что одиноко долго, наконец-то стала частью чего-то большего. Настраиваться на следующий шаг трудно, но он необходим. Время – самое ценное, что у нас есть, и оно требует честности. Татьяна чувствует тепло слов Андрея Васильевича. «Я вижу тебя настоящей». И это момент истины. Ее голос тихий и уверенный говорит: «Я, наконец, освободилась». И словно притягательное притяжение, она приглашает и других. Поверить, стать сильнее, сказать «хватит» тишине, которая душила годы. История завершается ожесточенным, но одновременно светлым финалом. Она не просто рассказ, а вызов всему миру. Внутренний голос прорвался сквозь мрак. И, возможно, этот рассказ сотворит нечто такое, что даст кому-то сил осмелиться и сказать «нет» боли, забывшемуся в тишине, а в итоге в сердце каждого зазвучит невидимое. Победа, потому что, несмотря на все, надежда кипит в глубине. Татьяна поднимает взгляд. Ее глаза – это не только память, это вызов миру. «Я свободна», словно шепчет ее взгляд. А голос в глубине – это ощущение внутренней силы, чтобы сказать: «Я сделала это, я сказала правду». И в этом глубоком внутреннем взлете есть понимание. Даже в самой темной ночи можно найти свет, и потому что ее история – символ борьбы против. Молчание, она становится голосом тех, кто еще ищет свою смелость. Время говорить, и оно пришло. Для каждой женщины, которая так долго молчала, для каждого искателя перемен. Здесь и сейчас не просто рассказ. Это революция внутри, которая может изменить все. В каждом из нас есть свой Иван, свою молчаливую тень, но эта тень может стать светом, если рискнуть. Если услышать свой внутренний голос, ни один страх уже не удержит ее в тюрьме, потому что она уже выбрала путь правды, победы и освобождения. Напряжение растет. Все замерло. Я продолжала, будто в тот момент задержано время. Мужчина, которого моя мать считала опорой, человек, которому доверяли. Десятилетиями нарушил границы, к которым никто не имел права приближаться. Картина этого мгновения всплывает словно кадр из кошмара, шепот, переходящий в испугу. Шепот других, взгляды, обмены молчанием – все вокруг будто затихло, ожидая приговора судьбы. Кто-то начал шептаться, с опаской перешептываясь, словно боясь услышать свой собственный голос. И взгляд, неподвижный, внезапно заполненный холодом, направился на того, кто должен был символизировать защиту – Иван. Его лицо, серое, усталое, не выдает эмоций, но внутри все кипит. Она почувствовала это мгновение, как раскат грома в сердце. Сердце. Словно вынесло удар, а внутри все зашуршало, нервничая и боясь высказаться. В ту секунду, когда ее голос рвался наружу. На грани отчаяния все мысли слились. Джентльмены, это правда? Или все снова лишь тень лжи? Тихий шепот продолжает, мог ли этот тихий вздох стать последним маяком надежды или только предвестником окончательной тьмы.
Легенда запястья разворачивается в напряженной сцене. Она, наконец, решается. Взгляд ее устремлен в зал, в тех людей, кто замерли, словно ждут чуда или смерти. Говорит она словно из глубины, и ее слова, словно искрящиеся капли воды, разбиваются о стены молчания. Я говорю сейчас, потому что больше не могу оставаться в полной тишине. Могу ли я надеяться, что услышите меня? Внутри загорается пламя. Ей. Кажется, что каждое слово – это бритва, которая разрезает ткань молчания. Она знает, что за этим начнется. Боль, противостояние, возможно, даже. Разлом в тех стенах, что веками разделяют ее и всех остальных, а потом тихая тишина, которая, кажется, становится громче всех криков. И вдруг из тумана, словно через дыру в облаках, появляется неожиданный силуэт. Это не просто ее внутренний голос, это ее. Судьба, развернувшаяся перед ней всей широтой своей трагедии и силы. Вопрос, вытесненная тень нежданного откровения, парализует. Смогут ли ее слова прорваться сквозь годы молчания? Или это всего лишь момент, когда разрушится барьер, и правда выйдет наружу, как ураган? Ритм нарастающего напряжения незаметно удлиняется. Контрасты усиливаются. Внутри – страх и надежда, снаружи. Тишина, нарушаемая лишь едва слышным шепотом ветра. Паузы внутри – не просто паузы. Это границы, которые размываются, и в конце ее речи появляется крохотное, но мощное ощущение освобождения. Это лишь начало, билет в новый мир, где она наконец готова сказать «Я больше не прячусь». Мои слова – это ключ, открывающий дверь к свободе. Эмоции на пределе, ее голос звучит решительно, и внутри рождается ощущение, что она словно взорвалась изнутри. Слова, вырывающиеся из глубины, постепенно окрашивают воздух яркими красками. «Я здесь, я правда, и я свободна». Эта фраза финальный. Аккорд, объединяющий все предыдущие страдания, борьбу и надежду. Мир вокруг замедляется, как будто он нас ждал. И именно в этом моменте, когда даже. Время замирает, появляется ощущение, что все изменилось. И может именно этот миг станет началом новой. Страницы, которая напишет историю освобождения, борьбы и внутренней силы. Такую мощь несет в себе этот короткий, казалось бы, финальный штрих – молчание, прорванное каждым словом, каждым вздохом. А что, если все это лишь подготовка к следующему шагу? Вопрос, висящий в воздухе, вызывает трепет. Продолжится ли таинство или… Наступит новая эра, где правда, голос, что разрушает цепи. Время покажет. Но внутри ее сердца уже горит свет, способный привести к переменам не только ее самой. Секреты раскрываются, глубокий вдох, и сердце наполняется тишиной, которой раньше не было. Со звоном далеких воспоминаний она медленно поднимается, словно из глубины непроходимой раны. Ее взгляд – это не просто взгляд человека, пережившего. И победившего – это мощное утверждение «Я здесь, я настоящая». Воцаряется гнетущая тишина. Внутри все сжато, словно в клетке, из которой трудно выйти. Каждый ее вдох будто взбодрит сердце, которое уже давно забыло, что такое свобода. Сквозь пробитую дырку в полотне былых страданий попадает луч света, а за ним шепот, едва слышный, но настойчивый. Кто там? Кто может являться в такой момент? В комнату словно пробивается тьма, оживленная мимолетной тревогой. И вдруг, словно из ниоткуда, появляется тень. Кто именно она, этот неожиданный посетитель, сменяющий дыхание? Кто вызовет в груди приступ волнения и уверенности одновременно? Вспыхивает вопрос, а что, если за этой дверью нечто большее? Или наоборот, все окончено? Эхо ее мыслей – это не только страх, но и надежда, пробуждающаяся из самых глубин. Рассказ закручивается с новой силой. Медленно, как сжатие пружины, натягивается напряжение. Голос в голове шепчет «Что дальше? Кто там за дверью?» И вдруг скрип, тихий шорох, и дверь приоткрывается. Она медленно, словно в каждом движении, вся ее. Жизнь, весь ее страх и смелость, все надежды и боль. Вскользь ощущение, будто в моменте совершается граница. Прошлое. Исчезает, а новое уже не за горами. Что скрыто за этим порогом? Кто или что на самом деле стоит на пороге? Внутренний голос шепчет. Может быть, это шанс. Или еще один конец, что еще не начался.
В эти мгновения кажется, что вся Вселенная замирает, тянется к ответу. Быстрый вдох и последний вопрос. Что я сделаю, если... И все меняется. Вальс сомнений и решимости соединяет сцену, наполняя ее мощью. Пауза. Время словно остановилось. Внутри клокочущая мука и трепет. Эмоции на грани, каждая клетка чувствует. Сейчас самый важный момент. И вот с силой из сердца вырывается слово. Ее голос решительный, с теплом и стальной твердостью. «Я говорю, и не бойся». Тишина разрывается эхом, будто ворвавшись в здание забвения. Перед ней раскрывается новая страница. Там в глубине горит огонь. Огонь борьбы, надежды, освобождения. И последняя ее фраза, словно клятва себе. «Я свободна». Радость, что переплелась со слезами, это не поражение, а триумф. Мир вокруг словно задержался, чтобы услышать ее голос, что стал ярче и сильнее всякого молчания. Каждое слово — это победа, каждый вздох — рывок к новой жизни. Это опасная граница, момент, когда все только начинается. И сердце застывает на секунду, чтобы понять — все изменилось. Желтый закат за окном — отпечаток этого вечера, где тьма уступила свету, а внутри зажглось новое дыхание. Что дальше? А может, за этой дверью откровение или вызов, что потрясет душу до глубины. Но сейчас она знает точно. Разрыв в молчании положил начало новой эре. Только одна мысль живет в воздухе. И все-таки что ждет меня за дверью? В ее мире тишина и вдруг вспыхнувшее чувство, будто все только начинается. И, пожалуй, именно тогда последняя капля страха скатывается в прошлое, уступая месту мощной, живой силе, способности говорить, бороться и верить. Мир не просто место, а арена ее победы. И, двигаясь вперед, она впервые действительно чувствует себя полноценной. Стала хозяином своей судьбы. Все это не просто история. Это вызов, что способен вдохновить каждого. Кто там за дверью? А вдруг им все, что нужно, это сделать? Шаг вверх, открыть сердце и сказать «Я тут, я есть». И в эту минуту каждая тень превращается в свет. Внутри загорается свет, создающий новую главу, где правда и свобода идут рука об руку. Спасенная, сильная и готовая к новым вершинам. И все-таки, кто там за дверью? Собственный ответ скрыт в глубине, и только смелость может его раскрыть. Здесь финал этого аккорда, крысакая все, что было. На сердце остается лишь одно – надежда и вера. Все переменится, если ты осмелишься знать правду. Внутри каждого найдется тот самый ключ, и этот момент – только начало. Эмоции на пределе. 100 тебе. Представь себе, уютный двор, тихий весенний воздух, запах теплого дождя, пробивающегося сквозь первые почки. В центре старенький крылечко, на котором сидит женщина, которая за. Свою жизнь пережила столько, что, кажется, она могла бы стать эпосом. Ее зовут Татьяна, и сегодня она решилась открыть свою душу миру, не для того, чтобы жаловаться, не для того, чтобы умирать от боли, а для того, чтобы кто-то наконец услышал, что значит выжить, когда кажется все потеряно. Она заворачивается в свой любимый шерстяной платок, чувствует, как мягко обнимает ее. Теплом словно сама природа, которая помогает понять. Время для новой главы пришло. Внук бегает по двору, рисует темными и яркими мелками на асфальте цветы и солнце. Такой простой момент. А кто-то, слушая ее, ощущает, как внутри пробуждается целый поток эмоций. Женщина смотрит за этим маленьким мигом. И вдруг ее. Старое сердце, там, где когда-то давно жила печаль, наполняется спокойной тишиной. Это та тишина, которая говорит «хватит молчать». Молчание не защита, оно цепь. А теперь она понимает, она не жертва. Ее голос – это ее оружие, и он становится сильнее, чем страх. Татьяна тихо начинает рассказывать о своем прошлом. Коротко, но так, словно каждым словом растворяет свои мрачные тени. Она говорит: «Когда мне было всего 12, я столкнулась с жестокостью, которую трудно было понять и принять. Молчание стало моим укрытием, и именно ему я посвятила годы. Но внутренний голос говорит мне: время сказать правду». И эта правда не только о боли, но и о силе, о личной победе. Глядя на внучку, которая с охотой держит мелки в маленьких ручонках, она вдруг осознает: она это не прошлое, а настоящее. Она это девочка, которая однажды решилась сказать:
Меньше ногтей, больше жизни. Каждое поколение получает свой шанс. Ау. Нее сейчас за спиной тысячи битв, побед и поражений. Они говорят, испытания делают нас сильнее. А она спрашивает, а что если правда это не груз, а ключ? Что если, остановившись, мы наконец откроем двери, за которыми скрыто все самое важное? Ее всем телом чувствует, как внутри загорается огонек. Этот огонек – ее свобода. Она больше не хочет прятаться. Девушка говорит, ты – героиня своей жизни, даже если этого не видишь. Так встает от эха прошлого и понимает, что ее. Боль все еще часть нее, но не вся она. Она – это мир, наполненный надеждой, что однажды правда станет голосом, который разрушит стены молчания. А внутри ее внезапно раздается голос. Что дальше? Открывать дверь или все оставить так, как есть? И тут шелест листвы и влажный запах весны. И ответ внутри. Когда ты перестаешь бояться, все меняется. Это единственный способ построить свою новую жизнь. И вот она делает шаг. Тихий, но решительный. На пороге стоит ощущение, что прошлое исчезает. Как тень, которая исчезает при первых лучах солнца. Ее глаза полны надежды. Последний вздох, и она произносит «Я свободна». Каждое слово – это победа, каждый вдох – свидетельство новой жизни. Перед ее глазами открывается новый простор. Там внутри горит огонь, огонь борьбы и веры, который не дает исчезнуть даже после самых темных дней. В сердце загорается свет, и она чувствует настоящее начало, прямо за этим порогом. А за дверью нечто большее, чем кажется. Кто или что, неважно. Главное, что она осмелилась войти. Осмелилась сказать своему внутреннему голосу «Я здесь, я есть». А ее история – это не просто слова, это откровение. Морская волна эмоций, разбивающаяся о скалы молчания. Это история, в которой скрыты ответы на вопросы. Кто я? Почему я должна молчать? И именно сейчас, в этот момент, она понимает. Правда – это не цепь, а ключ к свободе. И этот ключ внутри каждой из нас. Может, кто-то скажет «ну ничего особенного». Но для тех, кто слушает, это вечный вызов. Освободиться от цепей прошлого значит стать хозяином своей судьбы. И не важно, сколько лет прошло, важно решиться сделать первооткрывательский шаг. Рисовать цветы на асфальте, обнять свою боль и сказать миру «Я здесь, и я живая». Потому что в каждом сердце есть свет, который однажды может зажечься ярче любого молчания. И этот миг только начало. Время, которое борется с тишиной, это время перемен. А внутри ее неугасимый огонь. Она не просто женщина, она символ борьбы за свою правду, за свою внутреннюю силу. А если вы вдруг почувствовали, что зависли где-то, вспомните ее историю. И подумайте, а что, если все лишь вопрос выдержки? Если все в наших руках? Поверьте, внутри каждого из нас живет тот самый огонь. Надо лишь делать шаги, которые кажутся страшными, но ведут к свободе. Так что кто там за дверью? Время покажет. А пока важно знать одно. Даже в самой темной ночи рождается свет. И иногда этот свет – это просто голос, который говорит «Я тут, и я свобода». Сюжет закручивается. На тихом дворе, раннее утро. Запах свежего весеннего дождя смешивается с ароматом распускающихся почек. В этом мире ярко проявляется контраст. Даже в самом тихом уголке может бушевать буря. Именно здесь, на этом месте, начинается история, которая смогла бы переписать судьбу. Внутри уставшего тела сидит женщина с кожей, потрепанной временем, с глазами, наполненными прошлым и надеждой одновременно. Ее зовут Татьяна. Женщина, которая прошла через ад молчания. Через боли, словно заточенная внутри собственного страдания, она все еще держится. Сегодня она решилась открыть через свою тишину тот. Самый ключ, что до этого был спрятан в недрах души. В ее памяти слякоть детских лет, упрятанных за стенами забвения, и каждый ее вздох становится эхом прошлого. Время давно исчезло, замененное грузом укоротенных надежд. Но вдруг, в момент, когда тень кажется непреодолимой, появляется свет. И это не просто свет, а искра, рожденная в сердце, устремленная к свободе. Татьяна тихо говорит себе «достаточно молчать». В ее голосе слышится вся мощь, которая годами скрывалась под стенами страха. Она вспоминает
когда мне было всего 12, и слова начинают ложиться, как разбитые о скалы ледяной тишины. Каждое слово как пробуждение, и с каждым из них она чувствует, как внутри рождается сопротивление. Вот он, момент истины, когда страх становится всего лишь тенью, а правда – силой. Она рассказывает о том, как молчание было ее спасением, но вместе с тем и пленом. И вдруг крещенный ветер пыльных воспоминаний поднимается, словно оживляя забытые чувства. Они требуют выхода. Татьяна ощущает, как капли слез, долго удерживаемые в себе, начинают падать, не со стыда, а со свободой. Эти слезы не признают боли, они крики. Освобождение, тонкие нити, что соединяют ее с самой собой. Внутри шумит буря, это эмоциональный шторм, напряжение достигает апогея. А затем в сердце загорается огонек. Он тихий, слабый, но неугасимый. Все, что было скрыто и вытеснено, теперь готово расколоть отчаяние. Она понимает, прошлое – часть нее, и это не быть, не означало уничтожение, а становление. И каждый шорох листвы, каждый глоток весеннего воздуха – напоминание о том, что есть сила, которая способна изменить все. И тут приходит ответ, что дальше, открывать дверь? И мгновенно на ум приходит образ, дверь, за которой скрыта правда, а за ней свобода. Там за этим порогом ждет новый мир, который так давно казался невозможным. Внутри сердца разгорается решимость. Тук-так, с каждым вдохом она отпускает прошлое. Плечи расправлены, и взгляд тверд, как скала. Она делает шаг, хотя внутри все еще звучит голос страха. Но она идет, потому что больше не боится. Этот последний вздох – символ победы. Темные тени исчезают, уступая место свету. И внезапно она чувствует, как внутри загорается неугасимый огонь, огонь борьбы, правды и веры. Это тепло согревает ее сердце, наполняет плечи силой. Последний вздох, и она произносит «Я свободна». Эти слова как сияние новой жизни, как клятва себе. Внутри у нее загорается искра, которая не потухнет, даже когда ночь снова захлопнет свои объятия. Знаете, вдруг кажется, что перед ней всего лишь дверь, которая отделяет ее от мира, где больше нет молчания. Там внутри, превращенное в пламя, горит желание не просто выжить, а жить по-настоящему. А сердце, наполненное этим светом, словно маяк для всех тех, кто все еще страдает, кто все еще боится. Внутри просыпается смелость. Я есть, я здесь. И я не отступлюсь. Эта история не просто сказка о преодолении, это крик души. Морская волна, разбивающая стены тишины и страха, с шумом бросается о скалы собственной судьбы. Это борьба за право слышать свой голос, за возможность сказать самим себе «Я сильна, я жива». И каждый, кто слушает, может почувствовать, как внутри просыпается та самая искра. Может, она там давно ждала своего часа. Просто нужно сделать этот один, последний шаг. И когда последний шепот прошлого исчезает, остается только чистая, настоящая свобода. Постепенно, без лишних слов, она встает, ощущая, что все, что было, осталось позади. Перед глазами горизонт, чуть заметный, но наполненный светом. И внутри ощущение, что впереди все только начинается. В каждом из нас есть свет, даже в самой глубокой тьме. Надо лишь поверить и сделать первый шаг. Пусть это будет тихо, пусть решительно, потому что когда ты перестаешь бояться, мир становится другим. Вот он, тот единственный путь. И теперь все зависит только от тебя. Готов ли ты открыть дверь и сказать «Я есть»? Молчание исчезает, уступая место голосу, а он кричит, зовет к свободе, к новой жизни, и она там за каждым поворотом уже ждет.